Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотел. Поверьте, моего стыда вы не узнали бы никогда. Когда бы надежду я имела, хоть редко, хоть неделю раз, в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить. И потом все думать об одном, и день, и ночь, до новой встречи. Но говорят, вы не люди, в глуши, в деревне, все вам скучно. А мы? Ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы поселили нас? В глуши забытого селения я никогда б не знала вас, не знала б горького мучения, души неопытной волнения, смирив со временем, как знать. По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой? Нет, никому на свете не отдала бы сердце я. То в вышнем суждено совете, то воля неба, я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом, до гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся, незримый ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил. В душе твой голос раздавался. Давно? Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, я вмиг узнала. Вся обомлела, запылала и в мыслях молвила. Вот. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю. Перед тобой слезы льву, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает. Рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя единым взором. Надежды сердца оживи, или сон тяжелый пережи. Увы, заслуженным укором. Кончаю, страшно перечесть, стыдом и страхом замираю. Но мне порукой ваша честь, смело ей себе вверяю. Предвижу все, вас оскорбит печальной тайны объяснение. Какое горькое презренье ваш гордый взгляд изобразит. Чего хочу, с какою целью открою душу вам свою. Какому злобному веселью, быть может, повод подарю. Случайно вас когда-то встретя, вас искру нежности заметя, я ей поверить не посмел. Привычке милой не дал ходу, свою постылую свободу я потерять не захотел. Еще одно нас разлучило. Несчастной жертвой Ленский пал. Ото всего, что сердцу мило, тогда я сердце оторвал. Чужой для всех, ничем не связан. Я думал, вольность и покой замена счастью. Боже мой, как я ошибся! Как наказан! Нет, поминутно видеть вас, повсюду следовать за вами. Улыбку уст, движение глаз ловить влюбленными глазами. Внимать вам долго, понимать,
душой все ваше совершенство, пред вами в муках замирать, бледнеть и гаснуть. Вот блаженство, и я лишен того. Для вас тащусь повсюду на удачу. Мне дорог день, мне дорог час, а я в напрасной скуке трачу судьбой отсчитанные дни, и так уж тягостны они. Я знаю, век уж мой измерен, но что продлилась жизнь моя, я утром должен быть уверен, что с вами днем увижусь я. Боюсь, в мольбе моей смиренной увидит ваш суровый взор затеи хитрости презренной, и слышу гневный ваш укор. Когда б вы знали, как ужасно томиться жаждою любви, пылать и разумом всечасно смирять волнение в крови. Желать обнять у вас колени, и, зарыдав у ваших ног, излить мольбы, признанья, пени, все-все, что выразить бы мог. А между тем притворным хладом вооружать и речь, и взор, вести спокойный разговор, глядеть на вас веселым взглядом. Но так и быть, я сам себе противиться не в силах боли. Все решено, я в вашей воле и предаюсь моей судьбе. Жил старик со своею старухою у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха прила пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной тиною. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травою морскою. В третий раз закинул он невод, пришел невод с одною рыбкою, с непростою рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: «Опусти, откуплюсь, чем только пожелаешь». Удивился старик. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтобы рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Плыви себе в синее море, гуляй там себе на просторе». Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо: «Я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку, непростую. По-нашему говорила рыбка, домой в море синее просилась, дорогую ценой откупалась, откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп, так отпустил ее в синее море». Старика старуха забронила: «Дурачина ты, простофиля, не умел ты взять откупа с рыбки. Хоть бы взял все ты корыто, а наша-то совсем раскололась». Вот пошел он к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает:
Смилуйся, государыня рыбка, забронила меня моя старуха, не дает старику мне покою. Надобно ей новое корыто, наша-то совсем раскололась. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новое корыто. Воротился старик ко старухе. У старухи новое корыто. Еще пуще старуха бронится. Дурачина ты, простофиля! Выпросил. Выпросил дурачина корыто. А в корыте? В корыте богой корысти. Воротись, дурачина, ты к рыбке, выпроси уж избу. Вот пошел он к синему морю, стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? Ей старик с поклоном отвечает: смилуйся, государыня рыбка, еще пуще меня моя старуха забронила, не дает старику мне покою, надо ей новую избу. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет. Пошел он ко своей землянке, а землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичною беленой трубою, с дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, на чем свет стоит, мужа ругает: дурачина ты, простофиля, выпросил дурачина зубо. Не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовой дворянкой. Пошел старик к синему морю. Лукоморье дуб зеленый, золотая цепь на дубе дом, и днем, и ночью пот ученый, все ходят пот и кругом. Тут направо песни заводят, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший бродят. Русалка в ветвях сидит. Тут на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Лес и дом бедельный полный. Там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасной чередой из вод выходят ясный, а с ними дядька их морской. Королевич мимоходом пленяет грозного царя. В облаках перед народов, через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царь явно тужит, а бурый волк неверно служит. Там ступа с бабою егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там русский пахнет. И я там был, и мёд я пил у моря, видел дуб зелёный, под ним сидел и кот ученый. Ученый свое место сделали. Балда с попом, понапрасну не споря, пошел, сел у берега моря. Там он стал веревку крутить, да конец ее в море мочить. Вот из моря вылез старый бес. Зачем ты, балда, к нам залез? Да вот веревку хочу море морщить, да вас, проклятое племя, корчить. Беса старого взяла тут унылость. Скажи, за что такая немилость?
Как за что? Вы не платите оброка, не помните положенного срока. Вот уже будет вам потеха, вам собакам великая помеха. Балдушка, погоди ты морщить море, оброк сполна ты получишь вскоре. Погоди, вышлю тебе внука. Балда мыслит. Этого провести не штука. Вынурнул подосланный бесенок, замяукал он, как голодный котенок. Здравствуй, балда, мужичок, какой тебе надобен оброк? Об оброке век мы не слыхали, не было чертям такой печали. Ну так и быть, возьми, да с уговору, с общего нашего приговору, чтобы впредь не было никому горя. Кто скорее из нас обежит около моря, тот и бери себе полный оброк. Между тем там приготовят мешок. Засмеялся балда лукаво. Что ты это выдумал, право? Где тебе тягаться со мною? Со мною самим балдою? Экого послали супостата. Подожди-ка моего меньшего брата. Пошел балда в ближний лесок, поймал двух зайков, да в мешок. К морю опять он приходит, у моря бесенка находит. Держит балда за уши одного зайку. Попляши-ка ты под нашу балалайку. Ты, бесенка, еще молоденек. Со мной тягаться слабенек. Это был бы лишь времени трата. Обгони-ка сперва моего брата. Раз, два, три, догоняй-ка. Пустились бесенок и зайка. Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесок до дома. Вот море кругом обежавши, высунул язык, морду поднявши, прибежал бесенок, задыхаясь, весь мокрешник, лапкою утираясь, мысля, дело с балдою сладит. Глядь, а балда братца гладит, приговаривая. Братец мой любимый, устал, беднежка, отдохни, родимый. Бесенок оторопел, хвостик поджал, совсем присмирел, на братца поглядывает боком. Погоди, говорит, схожу за оброком. Пошел к деду, говорит, беда, обогнал меня меньшой балда. Старый бес стал тут думать думу, а балда наделал такого шуму, что все море смутилось и волнами так и расходилось. Вылез бесенок. Полно, мужичок, вышлем тебе весь оброк, только слушай. Видишь ты тут палку эту, выбери себе любимую мету. Кто далее палку бросит, тот пускай и оброк уносит. Что ж, боишься вывихнуть ручки? Чего ты ждешь? Да жду вон этой тучки. Зашвырну туда твою палку, да и начну с вами чертями свалку. Испугался бесенок да к деду, рассказывает про балдову победу. А балда над морем опять шумит, да чертям веревкой грозит. Вылез опять бесенок, что ты хлопочешь? Будет тебе оброк, коли захочешь. Нет, говорит балда. Теперь моя череда. Условия сам назначу. Задам тебе, вражонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь, там сивая кобыла. Кобылу поднимит-ка ты. Да донеси ее полверсты. Снесешь кобылу, оброк уж твой. Не снесешь кобылу, он будет мой. Бедненький бес под кобылу подлез, поднатужился, поднапряжился, приподнял кобылу, два шага шагнул, на третьем упал, ножки протянул, а балда ему. Глупый ты бес, куда ж ты за нами полез? И руками-то снести не смог, а я, смотри, снесу промеж ног. Сел балда на кобылку верхом, да версту проскакал, так что пыль столбом, испугался бесенок и к деду. Пошел рассказывать про такую победу. Делать нечего, черти собрали оброк. Да на балду взвалили мешок. Идет балда, покрякивает. А поп, завидя балду, вскакивает. За попадью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк. Платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб. С первого щелчка подпрыгнул поп до потолка. Со второго щелчка лишился поп языка. А с третьего щелка выбило ум у старика, а балда приговаривал сукаризной. Не годился бы ты, поп, за тишевизной.